На улицу ты больше не выйдешь. Все лето будешь заниматься музыкой, ты понял? Я хочу, чтобы я мог взять гитару, выйти на улицу И и... показать всем, какой ты никчемный гитарист. Опозориться самому, опозорить меня. Да я просто хочу научиться играть пару песен. Я предупреждал, что у тебя нет музыкальных способностей. Да, не надо мне это повторять. Я и так знаю, что я бездарность. И, возможно, это было слишком грубо. Извини, не злись на меня. Оставит след в моей Я не судьбе. злюсь на тебя. Я все Голос это лето отца линейки буду заниматься искрит. музыкой. Отец, Наследство каждый боли. день я буду заниматься Критики. музыкой. Теперь я в тебя верю. Можно репетиция, сынок. Успешно. Как прошла репетиция, сынок? И снова да. Не стой под дождем, простынешь. Себастьян, ты меня слышишь? Смотрю на фото, вижу вас. Меня зовут Глэм. Ну тогда это больше не твой дом! Вернешься, я тебя не пущу! Потому что ты выбрал хлам грязный, ты недоношенный знаю червяк! я, Это не твой что дом, а ты таится больше не в мой глубине. сын! Семья оставит след в моей судьбе. Я выбрал семью, в отличие от тебя.